оружие, давай. Я услышал разведсводки, они говорят, что весь этот шухер устроил десяток спецназов. Да, не думаю, что десяток бойцов на такое способен. Я чего слышал, то слышал. Разведка пытается выйти сейчас на их след в паре километров отсюда. Всего десяток. Вот черт. Берегись! Враг сзади! Вот же черт! Престон, стреляй! Стреляй! Слава яйцам! Пушка! Только без патронов почти. И у меня штоп их. Что десяток бойцов на такое способен. Я чего слышал, то слышал. Разведка пытается выйти сейчас на их след в паре километров отсюда. Всего десяток. Пехоту! Открыть огонь! Стали играть в прятки. Готово. Пошли. Они за дверью. Мы врываемся, а ты на подхвате. Как пойдет дым, мочи их. Куда этот Кириленко подевался?
Мы в 130 километрах от Техаса, но быстро приближаемся. Сержант, времени нет. Господа, состав, переданный вами, защитит нас от взрыва. За это я вам крайне благодарен. Счастливо. На самом деле, мы, конечно, могли заглянуть в оружейное. Да, но... Ну и хер с ней с Петей. Все равно скукотища. Вы опоздали. Мы почти в эпицентре. Не думаю. Давай. Что? Что вы делаете? Назад, ребята! Эй, шоу начинается. When the moon goes down in the valley of time, talking about time. When the sun, yes, the sun. Мы в Техасе, дома, родной мать вашу! Ладно, ладно. Все равно рано или поздно в гости бы заехал. А, что теперь будем делать? Сержант, чего молчите? Ха-ха. Лучше спросим Марлоу. Благодаря ему я теперь официально на пенсии. Отличная работа, Марлоу. Да ладно, черт, Суэйтс, а ты как? Не знаю, было круто, конечно, но все равно, спецназ не по мне. Короче, возвращение нужно конкретно отметить. Есть тут одно заведенице и девчонка, Шанталь зовут. Такой вот вариант. Зод, равняй смирно. Господа! Сэр! Больно! Примите искреннюю благодарность от правительства США. Теперь прошу извинить за плохую новость, но вы отправляетесь со мной. Для чего, сэр? Русские. Вторжение. Сэр, вторжения не будет. Мы только что взорвали их ебаную пушку к чертям собачьим. ПС, отбой вторжения, сэр. Не здесь. Они вторглись через Аляску. Аляску? Порой бывает хреново, когда оказываешься прав.